Итак, всем снова хаю-хай, моя дорогая и уважаемая подписота. Сегодня я нахожусь, как всегда, в общежитии. С вами я, The Brian Аруджов, или же Слава. Добро пожаловать на мой YouTube канал. Сегодня у меня будет видео необычное, а сегодня будет у меня видео Drinking. Drinking это так, когда снимаешь питье, пьешь какой-то напиток, и, как правильно, еще бывает Drinking ASMR. Я Drinking ASMR не буду записывать, а у меня просто идея появилась такая на Drinking записать. А сегодня, вашему вниманию, я сегодня снимаю первое видео по этому теме. И сегодня у меня будет на этом дринкинге 5 энергетиков. Я, честно говоря, выбирал какие, и вот они выбрал, какие вот из них будут. Поэтому сейчас я покажу, к примеру, вот такой вот, называется Драйв. Потом, это у нас Горилла. Так. Flash Energy. Торнадо Energy. И Red Bull. В общем, я эти энергетики, конечно, вы сразу вам, ребят, все 5 я не выпью. Максимум, сколько могу выпить, половиночку. Ну, хотя бы примерно вот столько. Но весь все я не выпью, потому что, во-первых, это будет очень... Вы понимаете, что это может быть от 5 энергетиков. Да и не только от 5, но просто, что у нас на подделе, я взял на 5, в данный момент 5. Чтобы просто убедиться, как и что. И давайте сначала заценим вот этот энергетик. Не тот, подождите, перепутал. Вот, первый такой вот драйв. Сейчас мы его откроем. Опаньки. Саян, сейчас-ка я... Оп. Че, давайте заценим. Разовый вес я его не выпью. Половиночку там, к примеру, это по мне. Попробуем. Ничего так себе. Немного кисловатый, но вкус приятный драйв. Поэтому пить можно. Этот у нас топовый. Ну, вернее, отличный. Следующий энергетик. Горилла. Теперь пробуем этот энергетик. Сейчас. Так. Вот так он выглядит. Что, давайте пробовать. Горилла, что это за энергетик, интересно? Ну-ка. Сейчас еще надо распробовать. Ну, почти такой же вкус, как у драйва, только здесь содержится витамин В и L-карнитин. Ну, более-менее пить можно. Пить можно. Зачетный. Следующий. Flash Energy. Ягодный микс. И теперь этот заценим. Хо-хо-хо. Тут, кстати, вкус Flash Energy. Ягодный микс. Забыл упомянуть. Пробуем. Ягодный микс чувствуется как из ягод что-то на вроде малины. Здесь еще содержится кофеин, таурин, ну и какие-то витамины. Ну-ка. Пить можно.
Нормальная тема. Flash Energy такой. Тоже более-менее, можно сказать. Следующий. Торнадо Energy. То же самое содержит кокаин, кофеин, витамины, таурин еще. Пробуем. Уже чувствую, банка лопнула. Ясно, добавить, что... О! Ну что, пробуем. Такой вкус, как будто почувствовал, здесь чувствуется манго. Ну, терпимый, можно пить. Ну, что там того, что здесь вкуса манго, поэтому пить можно. Тоже этот не просто там это нормальный, отличный. Так, ну и Red Bull остался. Как видите, Red Bull самый маленькой упаковки среди этих больших остальных 4. Это получается, я так понял, маленький брат младший энергетик своих 4 старших. Так, ну давайте Red Bull пробуем. Сейчас. Сейчас-ка. Так. Давайте. Ну, Red Bull, как бы я вкуса очень сложно сказать, понять, что это за вкус. Но в общем, терпимый вкус. Тоже отличный. А теперь подвожу общий итог моих первых 5 энергетиков, которые я купил. Значит, этот энергетик первый от меня получает 5 баллов из 10. Этот 7 баллов из 10. Вот этот получает от меня, ну, 3 балла из 10. Меньше, больше не могу поставить. Так. Этот от меня получает 6 баллов из 10. Ну и, наконец, вот этот от меня получает, как ни странно, 10 баллов из 10. И, следовательно, какие мне энергетики зашли? Значит, понравились, точнее. Значит, мне понравились из 5. Вот этот и вот этот. И вот этот. Что касается вот этих вот, ну, чуть-чуть. Не совсем, не очень, но чуть-чуть понравились мне эти энергетики. Ваше теперь мнение жду в комментариях, какой вам из этих энергетиков нравится, или какой вы из этих знаете. Вот. Комментарии, если что, я буду открывать, там, ну, в ближайшие дни, вот. Что я могу сказать? Я энергетиками вообще не увлекаюсь, ребята, но их пить тоже особо нельзя. Они особо такие... Бодреть, может быть. Вы поняли, к чему я говорю, вот. Поэтому, следовательно говоря, я не зря заценил такой дринкинг. Ну, естественно, как вы заметите, все я не выпил бы, потому что меня очень сильно выбодрило. Поэтому я так записал, чтобы более вам записать такой первый видео дринкинг.
Вот. И подумал, такая идея на энергетике. Вот. Ну а с вами был я, The Brian Оруджов или Слава Оруджов. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео и моими другими, которые у меня есть на канале, своим друзьям, знакомым. Также им рекомендуйте мой канал, чтобы они ко мне подписывались, приходили, потому что любая поддержка от подписчиков мне очень будет нравиться. Тем более, что у меня подписчиков очень недавно прибавилось, ну или где-то месяц назад или два. Это уже хорошо. Мой канал начинает развиваться. Поэтому видео буду запускать реже, не часто. Вот. Ну, что же. Спасибо, что посмотрели мое первое видео Drinking. Вот. Всем удачи, всем пока-пока.